Как разжечь костер в каменном мире? Сенку научат. Для этого нам понадобится всего 3 вещи – кремень, пирит и сухой труд. Кремень – это твердый камень, который легко найти у реки или во враге. Пирит – минерал с металлическим блеском и золотисто-желтым цветом, напоминающий золото. Пирит можно найти у рек, в осадочных породах, а также в угленосных отложениях. Для начала положи сухой труд на плоский камень. Крепко зажми пирит в одной руке. После этого бей кремнем по пириту скользящими ударами под углом 45 градусов. Так выходит больше иска. Когда труд начнет тлеть, аккуратно раздувай его. Резкое дутье может затушить слабый уголек. Дальше добавляй мелкие веточки. И вот он огонь. Это первый шаг к возрождению цивилизации. С этим пламенем вы можете согреться, приготовить еду и даже начать плавить металлы. Подпишись. В следующем видео расскажу, как очистить воду. Не пропусти.